Съемку, да? Нет. ну смотрите сами, то есть фиксируем мы по-любому, а вы спрашиваете своего претендента. Снимаем буквы, наверное, да? Они они мешают, мешают. Они не да? Мы да? не будем здесь, мы просто... Таким мы раз... вот так, наверное. Вот так мы разложим. Вот сюда, наверное, сюда положим или как? Да их немного сверху ложить, да. разница. Вот, вот так, да, вот так. Да, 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 да Значит, смотрите, тут два, две фамилии. Одна будет вот так вот, а одна вот так, чтобы видели тех, кто этот... Понятно, кто, я же говорю, что говоришь, вот сюда. Да, да, да. Васюра, ну, я да, могу, два раза. Встаньте, Евгений, Барановский, Василенко. Вот так я уже сделал. На Петры мою жопу. Закрыто везде все. Вот тут закрывать. Давай, Вася, закрывай здесь. Закрывай здесь всё, чтобы... Закрывай Все. Всё. у тебя жботка. Сюда тебе. Вот так вот. Там нету. тут там закрыто тут закрыто тут закрыто да. так считайте не, не выгодах станет бюллетень может быть мы сначала занесем акты да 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 Николаевна, да да будем... комиссии, вот. я глава комиссии, я... глава Прежде чем мы да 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 комиссии. да да мы должны составить акт То під час виборів ректора Харківської державної ветеринарної академії, членом виборчої комісії Томенко, е, бери... не Томенко. Ні. представниками засобів масової інформації було виявлено факт видачі бюлетеня для голосування іншої особи, яка не включена до списку осіб, які беруть участь у виборах цієї особи була була представлена члену виборчої комісії Томенко. Паспорт виданий на ім'я Пономаренко. Так, да, то дається заява «Манько». Я, Манько Анна Игоревна, 23-го провела голосование за свою одногруппницу Пономаренко Любовь Викторовну ввиду ее отсутствия по причине участия во всеукраинском фестивале КВН «Страна веселого народа». В связи с тем, что ДК нам было объявлено о обязательном участии делегатов от судинчества в выборах ректора, а моя одногруппница попросила проголосовать за нее и поставить отметку за кандидата в ректоры вуза Васюренко. В связи со случившимся, прошу мой голос на голосование считать недействительным. Акт, до акту додається заява Манько, голова і секретар. Так, хто сяде на під набрать на это? Саша Саша, беріо. Ну що, це ж долини члени комісії її вирішити? При, приймається акт. акт. Приймаємо? А, приймаємо. приймаємо? Приймаємо. Хто за? Хто проти? Хто за? Ну, проти і утрималися не. Значить, голосу. Набирайте. Саш, набирай, там якщо що не зрозуміло, я вибираю. Буду... Так, тепер, Давайте. Давай. Тепер лічить невикористані білітні. Слажите не всім кучу. Полічили? Полічили? Да. Все и все вместе перерастут. И заносим Наверное, каждого скидка. А потом Конечно. конечно. Потому что мы от у кого-то, откуда я должен взять, за людей, которые там, мы кого-то Давайте так? Оно, так. 59 було видано храпачу, 4 не використаних. 4 не використано, значить, використано 55, так? Да. Набирайте. Так, крапоч 55. храпач 55. Данила, 60. Давайте сюда. 60. А не 60. 6. Пишіть. Сім не використаних. 59 проголосовали. Не використані не забираю. Так. Сім не використаних, так? Сім не використаних, 59 проголосовали. 3 4 Давай смотри. Данила у вас. Раз, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Значит, пишите четыре и семь, да. семь. Не забудьте повесить а да. А да, мы сейчас ножницы возьму. Раз, Я два, как? два, три, четыре, пять, шесть. шесть. Сейчас я погашу. Погашается правый нижний угол. отрезается а ножница. Правильно? Четыре. Так, Три. Раз, И три. И плюс так. Три. Что остается? Двадцать четыре. Значит, двести двадцать четыре. Ні, ми протокол зразу записуємо, хто да. буде так ж, да. що в Так Также що у нас не невикористаних виборчих бюлетенів до голосування? 24. 24. Тепер вважаємо кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування. Списки Читайте по спискам сколько у вас получило Не спешите. Тщательно смотрите. Есть бубицы. 55. Вот такие. 55. Проголосовало 55. 50. 59. Потребовалось было. 59. Голосов. Да. 40. 40.

Вы был, вы был ну, отриманы 24 бюлетня невыкорастанных. Всего общее количество 273. Я прошу одного из членов да. комиссии погасить дай ножницы Владимир Александрович. Погасить вот эти невыкорстанные бюллетни путем вот этого нижнего угла правого нижнего угла. Нет. Так, вы вот все подали мне, да? так чтобы оно было. Но там, наверное, быть. то я прошу вас это сделать. Вот так вот отрезать этот да, правый нижний. Да. Сейчас Владимир. да, да,

Понимаете, нам нужно набежать. Может, радость. Так, мужчины, члены комиссии, открывайте это.